Молодцы. Ровненько держим в строй. Держим ряд. Так, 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 так. Стараемся. Тихо, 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 ровненько. Ревнасенько, гладасенько. Вот, молодцы. Не спешить, не торопиться тут. Аккуратненько надо. Нежно. Массовое ковзание винницы, будь ласка. Красиво, приятно, интересно и прикольно, не правда ли? Вон, какая шеренга. Подключайтесь, девочки. Подключайтесь. Масло локовзани. Подключайтесь. Красиво получается. Поворотик, да, тут чуть-чуть пораньше надо закручивать. Вот как ламбада, только тут, наверное, все-таки чуть полегче. Тихо, тихо, тихо. О, цепь все-таки лопнула. Молодцы. Но держались долго. Молодцы. Так газета напишут. Держались, старались, налагались, то. супер. Вот ошибка, видите, помылка грубая. Лезвие вывернутые в стороны, вот у, вот у парня. Надо их ревно ставить, тогда будет легче и отталкиваться, и ехать. Поэтому ковзаны одевайте ровно, чтобы лезвие было снизу ровненько. Так, штанина что-то у меня. Так что вот так вот. Ну и тримайте строй, дорогие. Счастливо, до новых встреч. Тихо-тихо-тихо. Вот, поэтому и падение. Он не затормозит, не повернуть. Ну и сегодня Крисмас музыка. Первый у нас 25 наверное, уже. Орешка держи там. Ноги вот. сломаты, плечи вперед. Оборажненько. Обстановка красивая. Спортивная, музыкальная. Для молоди, для маленьких и постарше. Дякую за увагу, Орешка Слава.